спи, братец. А что это было? Такое яркое-яркое. Такое теплое-теплое. Да спи, спи. Она и пришла, полярная ночь. Пришло наше время. Погляди. Пусть себе отсыпается, пока маленькой. А нам пора за дело приниматься. Звездочек летучих, чтоб скорей пришла зима, чтоб скорей пришла зима. Ну что же, полдела сделано, а главное впереди. Шумят ветры, просятся на свободу. Так выпустим их поскорее. Ветры славные, ветры буйные. Летите по белому свету, несите туманы и слякоть, несите мороз и стужи, укройте землю снегами. Несите нас по синему морю, по ясному небу. Летите.
не снишься? Нет. А кто ты? Я этот самый, такой большой-большой, такой сильный-сильный. Ну, угадал, кто я? Ты слон? Да нет. Ну, если бы я был слоном, я бы так сразу и сказал. Я слон. Ну, кто же ты? Ну, этот. Такой зубастый-зубастый. Такой сердитый-сердитый. И еще я рычать умею. Ой, ты тигр. Очень надо. А кто ты? Я медведь. Вот. Вот здорово. Давай, медведь, мы с тобой немножко поиграем. Побегаем. Это сковородки, то на них можно печь. Правильно. А что теперь делать? Надо петь волшебную песенку. Братцы-морозцы что-то тут поют про... Сковородки ледяные выпеките, выпеките. Подряд апельсины золотые, пастилу и шоколад пусть посыпятся из тучи на поля и на дворы. Стаи пряников летучих, стаи бубликов летучих, стаи кроликов летучих, мишки, бусы и шары. Смотри-ка! Получается! Печется! Выходит! Еще как выходит! Ура! Уж очень много. Хорошо бы их кому-нибудь подарить. Вот если бы устроить какой-нибудь праздник. И мы бы все игрушки всем тогда подарили. Всем-всем! И всем! И всем! А тут это у вас чего? Чего это у вас тут? Хрустальные ларцы. Только братья-морозцы не разрешают мне их трогать. Почему не разрешают? Не знаю. Ларцы как ларцы. Пустые. А этот вот заперт. А почему? Почему это он заперт, а? Давай его откроем. А где же ключ? Не знаю. Ой, ладно. Мы сейчас его найдем. Вот нюхай. Как я. Вот так. Ну как? Ничем не пахнет. Попробуй еще раз. У меня ничего не получается. Попробуй ты сам. Ладно. Подожди. Нашел? Ой, можно попробовать? Попробуй.
Ой, нашел! Можно? А как же ключ? Найдем обязательно. Сладкая, знаешь, как обостряет нюх. Не слишком ли ты обостряешь свой нюх? Ничего. Ой! Начался праздник, и все получили подарки. И разнес ты их наш ветер. Значит, это был новогодний ветер. Самый веселый, самый озорной, самый добрый ветер на белом свете. Вот оказывается, как наступает Новый год.